Еще есть какой-то в Киеве участковый в полиции, полицейский какой-то. Так он, короче, что он делает? Он говорит секта, человек говорит, э, человек, э, ну, непорядочный есть в Киеве, и он убивает женщин, детей может быть ногами и толкает их, вот. Может быть, он их убил? Боги узнать, я же не знаю, вот. Короче говоря, э, и он, значит, этот э, участковый в полиции говорит «секта», а человек говорит «нет, не секта», а он говорит «секта». А, секта, понятно. А человек говорит, не секта. Короче говоря, человек говорит, определенный какой-то человек. он говорит, секта. И на секте у него так вот заскок. Вот. Что он делает? Он над... идет к секту, договаривается, чтобы напала секта. Вот. А потом показывается сам на глаза. Показывает себя в голом виде. И они в голом виде себя показывают. Не знает, как развратить. Короче, этот полицейский вместе с ними заодно и еще какой-то и еще какие-то с ними заодно они думают что человек сиганет из окна потому что ну это как-то ну ненормально, ну вообще жить невозможно то есть человека человеку тупо э, портят жизнь какая-то секта с полицейским которая с которыми который договорился э, с этой сектой чтобы был труп очередной короче говоря э, Короче говоря, человек обращается в полицию, реакции нету, то он идет выше, там да, реакция есть. Не ходите в полицию, сразу идите выше. Э, я не шучу. Вот так вот, женщина одна сиганула из окна, а еще одна выпрыгнула из окна, а еще одна. И, э, эти люди полицейские судились с какими-то людьми, и снова судятся, и снова будут судиться, потому что э, они говорят одно и то же секта, а человек говорит о при определенное лицо, говорит фамилию, имя, а он все равно сектой хоть убейся. Секта и секта. Бежит в эту секту, подговаривает секту, чтобы она напала, и он типа, типа спаситель, якобы. Потом снова, короче, человек идет в полицию, а потом он идет выше, жалуется на эту полицию, говорит, что есть боль... какие-то больные на голову у этой полиции. Приходят психиатры, Говорят, что они да больные на голову, да. И то говорили, больные на голову. Ну, ну как больные на голову, что есть больной на голову в Киеве. Ой, за Киевом. Вот. Короче говоря, человек э, э, ну, думал, что человек адекватный, а человек неадекватный. Какой-то. Они вот так вот знакомятся через брачные агентство, Если не по их желанию, то они. Э, Одной девушке они сказали, по какой шкале тебя изнасиловали. То есть это если что-то не, не по их желанию, то они, наверное, убивают гениталиями э, чужих людей, короче говоря. А другой, если с ним не идешь на свидание, то он подсылает людей каких-то, лишь бы вперед ногами э, из церкви вынесли. И э, каких-то насильников подсылает, граб, э, граби, грабит, э, короче говоря. Полиция бездействует, я вас спрошу, если кто в Киеве. Не ходите в полицию. Деснянского района там больные на голову, наверное. У них что-то с головой, я не знаю. Они неадекватные.